І у нас в гостях головний редактор журналу Дахні Ольга Бессонова. Доброго ранку, ви до нас завітали. Ну, власне, зараз декілька слів про вас для наших глядачів. Ольга Бессонова спеціаліст із багаторічним досвідом роботи у ЗМІ, зокрема у щоденних, щотижневих та щомісячних виданнях. Також знається на піарі та івент-менеджменті. Працювала із найвідомішими зірками шоу-бізнесу. Перед нашою розмовою скажу, що 5 червня вийшов новий номер журналу Аддахні, на обкладинці якого ви бачите мого колегу незмінного Руслана Сєнічкіна. Власне, ми зараз будемо говорити не про нього, а про зірок загалом. Тому кого цікавить цікавить. тому кого цікавить, хто сниться Руслану цікавить про що буде його друга книга, та чи важко йому чи легко знайомитися з жінками. Купуйте цей журнал і дивіться всю інформацію. Читайте його інтерв'ю. А власне, ми запросили вас для того, аби поговорити про те, як відомі люди потрапляють на обкладинки, про те, що відбувається за лаштунками фотозйомок глянцевих видань. Нагадаю, що у нас гостях головний редактор. журналу отдохни Ольга Бессонова. А, собственно говоря, вот интересно вообще, каким образом попадают звезды на, на, на в глянцевые журналы? По каким критериям вы их отбираете? Критериев достаточно много. Конечно, мы учитываем интересы наших читателей, но должен быть достаточно интересный веский инфоповод. Это рождение ребенка, свадьба, развод, выход нового альбома, вот выход новой книги, как у Руслана, например. Вот, мне кажется, что работая со звездами, нужно быть в какой-то мере психологом, чтобы найти индивидуальный подход к каждому, потому что ну, бытует такое мнение, вы потом согласитесь со мной или нет, что люди, которые почувствовали вкус славы, ну, по крайней мере, некоторые из них, из них становятся снобами, капризны, сложны в общении. Даже некоторые из них там, с некоторыми странностями. Вообще, что самое сложное в общении с известными людьми? Ну, вы правы, здесь, конечно, нужно быть психологом. Каждой звезде мы стараемся найти подход. Обычно такой звездной болезнью грешат начинающие звезды. Вот, кстати, вот, мы сейчас видим Денко, Диму. Лазарева. Это я хотела рассказать о интересных историях. Угу. Вот какие-то казусы, конечно, у нас случались со многими звездами. По поводу Калиденко я обычно продумываю драматургии интервью, то есть есть завязка, кульминация, угу. развязка. Вот к Диме Каляденко я пришла на интервью с Фатой. А, причем она да вы у меня что? да она у меня была припрятана в сумочке, потому что Дима на тот момент искал невесту, он это публично заявлял, вот и э, в момент э, в кульминационный момент интервью я ему говорю Дмитрий, так вы э, правда ли, что вы ищете, э, правда ли, что вы в сумочке вот у вас э, э, кольцо для вашей будущей избранницы? Он говорит да, конечно. Я говорю правда, правда, кольцо, кольцо. Он говорит да, да. Я говорю Дмитрий, фото одеваю. На голову. Так я, так, я же говорю здесь, я же уже готова. Вот он на всю жизнь. А думаю, как он отреагировал? Он, немножко в замешательстве, потом ему очень понравилось, все, все остальное интервью у нас было очень доверительное, откровенно. и вот все это время было в фате. Скажи, вы всех так шокируете? А, не всех шокирую, но пытаюсь каждому найти какой-то подход, какие-то интересные моменты вот, заметить из биографии звезды, как-то их использовать в интервью. Уже настолько ну, интересная история mm -hmm. с Калиденко, а еще какие? Вот мы увидели фотографии Лазарева и, и, и других многих звезд. А, какие еще интересные Да, истории? Сережа Сережей был такой забавный случай, мы с ним беседовали в Юрмале на фестивале Новая Волна. Мы сидели на террасе какого-то ну, летнего ресторанчика. Вот, И я так самонадеянно говорю, Сергей. А... Вот после расставания с вашей девушкой Лерой Лазаревой она очень скоропостижно вышла замуж. Что вы по этому поводу думаете? И Сережа с ней не виделся уже год до этого, кстати. Именно в этот момент на террасу поднимается Лера. То есть это вот как анекдот из жизни. И такое нем -нем немое кино они друг на друга смотрят. Мне ничего не оставалось, как просто сказать: вот кстати, и она. Вот. Но кстати, действительно, они впервые виделись через год, и благодаря мне они как-то стали общаться. Был такой вот забавный. Вот, общаясь с нашими украинскими звездами, кто больше всего вам запомнился? Заполнился. Ну, честно, мы со многими звездами дружим, со многими мы общаемся. Даже не могу сказать, кто кто заполнился, просто за, за все время там настолько яркие, все да, интересные. Мам... Ой, вот, кстати... Дорогая наша гостья, не знаю, что вы там со звездами делаете, а вы их вообще угощаете, например, они кушают вообще да, эти звезды странные. Бывает. Вы у нас сегодня звезда. Кстати, у нас с коллегами вчера разговаривали, вы не хотите сделать приложение журнала «Отдохни» приложение поработай. Или поешь. Оригинальная идея! Так, мы вам приготовили Можно нашим зрителям, да, да витаминизированный, очень э, яркий, хрустящий салат из кабачков. Вы попробуйте и скажите ваше вот впечатление вот первое. Очень Потому что. Вкусно. Так. Свежий, а -а -а. легкий. Я думаю, особенно тем, кто на диете, он очень На диете ни вообще ни никакого жира, никакого mm -hmm. странного мяса. Только свежие хрустящие овощи. Вам понравилось? Да, спасибо. Ой, а нам понравилось, что вы у нас в гостях. Ну, Круто. Вот, вот, вот к слову, вот и еще остается некоторое время. А, вы говорили, что со всеми дружите, общаетесь. Вот мы, кстати, дружим и общаемся с Димой Комаровым. Я знаю, mm -hmm. что вы еще знали его даже 16 или 17 лет. Oh -oh. Вот скажите, каким он тогда был? Сразу чувствовалось, что Дима далеко пойдет? Да, мы с Дмитрием работали вместе. Он тогда был начинающим фотографом, журналистом. Мы с ним тоже бегали за звездами, ждали их на каких-то ночных концертах. Вот. И э, я думаю, что да, конечно. И э, Дмитрий, когда он покорил одну из первых своих вершин, Монблан, он... Спасибо Ой. большое, Дякую, спасибо. Вам. В гостях сніданку за присутній була главный редактор журналу отдохни. Ольга Бессонова разговаривала с ним Ольга, Людмила Барбир. А мы с вами прощаємося до завтра, 6.45. обязательно. А просто сейчас реаліті шоу чотири весілля. А ввечері вечере... 22.10. Инспектор інспектор Фрейм. до завтра. Хай щастить.